Ремонт после этого ужасного затопления наконец-то подходит к концу. Финальный штрих – стены. Выбор пал на виниловые обои с флизелиновой основой бренда Верол. Я очень переживала, что цвет будет смотреться иначе, но нет, цвет оказался даже лучше, чем я думала. Мне уже не верится, что я спустя 2 месяца смогу вернуться в свою комнату. Чистую, свежую, только-только отремонтированную. Высококачественные обои от Верол, конечно, меня очень порадовали. Выбрала такой светлый однотонный оттенок, смотрится очень благородно и стильно. Много приятных оттенков на выбор, цены не кусаются, артикул в описании.